Арсений. Я в концертном зале имени Чайковского. Это место, в котором было сыграно тысячи, десятки тысяч, а может и сотни тысяч великолепных произведений. Я поздравляю тебя с днем рождения и желаю, чтобы хотя бы частичка этого вдохновения попала и к тебе. И желаю тебе радости, всего наилучшего вообще. Вот. Рок-н-ролл. Что-то я хотел сказать. Решил, значит, записать тебе видео, ну, типа, с чистыми помыслами, что ли, вот. Поздравление с днем рождения. Вот. Сень, привет. Что я хочу сказать? Я хочу тебе пожелать, чтобы твои аудиовизуальные произведения всегда находили своего зрителя и свой экран. Вот. А зритель, не сомневайся, я точно твой зритель. Поэтому с днем рождения, дорогой. Здравствуй, дорогой. Мы с тобой знакомы очень давно. И ты потрясающий человек. Ты очень добр, отзывчив, ты... Блять. Я после зала просто, вы извините. Но это вырежу потом. Привет, Сеня. Это музыкальное поздравление для тебя. В пятницу 12-го дня, прохладного седого ноября, на свет он появился и сразу распростился с холодностью и грустью месяц тот. На свет он появился и с радостью простился с холодностью и грустью месяц тот. Ты на комкодер становишься? Он рос талантливым ребенком и телом, и душой одарен. И в спорте отличился, и в творчестве добился, ни раз он не видал фасон. И в спорте отличился, и в творчестве добился, ни раз он не видал фасон. Ах, Сеня, Сеня, весельчак, ты для друзей своих очаг. Сегодня праздник у тебя, с днем рождения тебя. Это твой, ты в этой штуке будешь? Да, это будет мой парик. Вот это экстрим, да? Вот так никто не делает. Вот преображение, да? Я когда одел, мама сказала: не обижайся ни на кого. Умей прощать охуенное качество. И не стыдись этого, все нормально. Не ссы, не ссы. Йоу. От всей души. Да. И мы написали мини-поэму в твою честь. Сейчас, секунду. Кто в толпе в теснющем лифте возвышается над всеми? Это парень бородатый. И зовут его Арсений Тишин. Я сейчас нахожусь в путешествии, и отчасти именно по этой причине хочу путешествий тебе и пожелать. Но не просто путешествий, а не просто путешествий. Любить природу и наслаждаться ею. Любить искусство. Уметь остановиться, насладиться моментом, расслабиться. И если надо, снова валить. Не стоять на месте. Особенно, если что-то украл. А вообще, любви тебе, Арсений. Много-много. Снаружи, внутри, везде. Арсений, с днем рождения. Мотор идет. Здоровье. Настя, давай быстрее.
Приготовились. Сейчас мне нужно что-то принесет. Команда, Станислав. Хочу пожелать... Мотор камеры. Хочу пожелать тебе всего самого наилучшего и чтобы работа приносила тебе... Не могу, тишины нет. Начали. Нет, я пытаюсь поздравить своего друга с днем рождения. Братух, я тебя не знаю. Мотор камера. День рождения, Арсений. Тишина, мотор. С этим рождения, ты нереально крут. Так крут, как Хендрикс и Курт. Так крут, что песни поют. Прими поздравления, мочи до забвения. С днем рождения! С днем рождения тебя, дорогой мой храпуша! Тише, много любви тебе! С днем рождения! С днем рождения! Арсений, с днем рождения! Сенечка, Сеня, Сен, Арсен, Арсик, Арюха, Арсенюха, Арсюх, Арс. В общем, Тишин, давай, это, действуй, делай дела, будь молодцом, радуй людей. Это FM. О, классная песня. Называется Cigarettes After Sex. Да? Приятная, да. Подержи, пожалуйста. Просто люблю тебя как самого себя. Даже, может быть, больше. Чтобы вряд ли, но все-таки. Безумно. Просто максимально. И плюсов в тебе несметное множество. Но есть минусы. И вот о минусах мне хотелось бы поговорить. Ну как минусы? Ну минусы. Просто ты иногда хочешь жить так, как будто у тебя каждый день праздник. Вот как будто у тебя каждый день день рождения. Это желание завидное. Просто супер. Но главное не чтобы у тебя каждый день был день рождения, а главное, чтобы тебя просто качало. Так что, Сеня, такое мое пожелание. Главное, чтобы качало. С днем рождения. Синя, с днем рождения. Синя, с днем рождения. В общем, Сеня, ты зашибись. На улице шумно, временем рано. Сеня, ты зашибись. По нам это видно. Мы тебя очень нежно любим. С днем рождения. Вот пройдут года угара. Ты ништяк, спасибо. Мазафака, бриллидон. Дважды. Синя, с днем рождения!